Аккумуляторный пылесос Kitford KT5117 – это функциональное и удобное устройство, предназначенное для эффективной уборки в домашних условиях. Вот главные характеристики и особенности этого пылесоса. Kitford KT5117 работает от аккумулятора, что позволяет использовать его без привязки к розетке, обеспечивая максимальную мобильность во время уборки. Пылесос может работать до 30 минут на одной зарядке, что достаточно для быстрой уборки в небольших помещениях или для проведения легкой уборки в более крупных пространствах. Полная зарядка аккумулятора занимает около 4 часов, что является довольно быстрым показателем для аккумуляторных пылесосов. Объем пылесборника составляет 500 мл. В комплект входят 3 насадки, что обеспечивает универсальность пылесоса и позволяет легко справляться с различными типами загрязнений и поверхностей. Пылесос предлагает 2 скорости работы, что позволяет выбрать оптимальный режим в зависимости от типа уборки. Турбощетка с подсветкой помогает эффективно удалять волосы и шерсть животных, а также обеспечивает видимость в темных уголках.